Елена Анатольевна. Дим, Дима, что вы там? Сюда идите. Православная. Прогрессивная партия. Зубру. Блядь! Я отцу своему не могу руку пожать второй год на 9 мая. Забери! Какие курсанты? Я курсанты, там хлопцы нормальные. Нормальные, они к ним, я вот к кому обращаюсь. Как может власть сегодня допустить вот это вот прокопейство? из-за этих И я уехал. У меня опять родители. Куда уезжать. Эту тварь надо гнать за границей или в Луанске быть. В Кому убираться? Кому убираться? Туда. А, слышите, а где танки? Они купили в супермаркетах танков! Сегодня это тысячи танков! Откуда? Да, да. Вы меня снимаете? Вас, вас. Ой, очень хорошо. Може бути сказати щось нибудь вам. Зараз час такий страшне. У мене моя покійна мати рідна, ну, яка була, щоб не поліцаї Бандеринський, то вона б не уїхала до Германії. У вас зараз рука георгіївська стрічка, ви мабуть, да. чули, що її дуже критикують зараз багато хто. Що о, ви про це скажете? Тому що у нас Дня перемоги немає, день скорботи, так що з цим погоджуватись треба. Я син фронтовика. Батько прийшов дві війни, а на той світ йому допомогли бандерівці. Испокон веков Русь сплачивала все народы. Напомню ему, союз нерушимый, республик свободных сплотила навеки Великая Русь. Это ли не приоритеты Руси и нас, русичей, во всех победах? И всегда была слава. И Иосиф Писарёвич первый тост после победы выпил за великий русский народ, к которому мы все с вами, славяне, относимся. Поэтому я хочу сегодня поклониться и поблагодарить тех всех наших многонациональных советских граждан, которые ковали эту победу. Спасибо.